Следующая остановка – 5-я дачная. Остановка 5-я дачная. Уважаемые пассажиры, САРАТОВСКОМ Электротранс рад приветствовать вас в современном вагоне «Витязь». Наш трамвай следует по маршруту номер 3 до делового центра «Навигатор». Желаем вам приятной поездки. Следующая остановка – 4-я дачная. Остановка 4-я дачная. Водитель оплату проезда не принимает. Для банковских, льготных и транспортных карт используйте терминалы на поручнях. Оплата наличными осуществляется у кондукторов. Не подвергайте себя штрафу. На линии работает контроль. Следующая остановка – Детский дом номер 2. Остановка Детский дом номер 2. Остановка «Молодежный проезд».
транспортных карт используйте терминалы на поручнях. Оплата наличными осуществляется у кондуктора. Не подвергайте себя штрафу. На линии работает контроль. Следующая остановка – коммерческий университет. Остановка «Коммерческий университет». Осуществляется у кондуктора. Не подвергайте себя штрафу. На линии работа торговый центр. Остановка торговый центр.
Остановка жиркомбинат. Остановка вторая дачная. Транспортный карт используйте терминалы на поручнях. Оплата наличными осуществляется у кондуктора. Не подвергайте себя штрафу. На линии работает контроль. Следующая остановка – улица Вишневая. Остановка улица Вишневая. Остановка первая дачная. Используйте терминалы на поручнях. Оплата наличными осуществляется у кондуктора. Не подвергайте себя штрафу. На линии работает контроль. Следующая остановка – Стрелка. Остановка Стрелка.
Остановка улица Соколовая. Конечная остановка – деловой центр «Навигатор». При выходе из салона трамвая не забывайте свои вещи.